Наша жизнь это стрим, стрим колотить, я не против, наша страна наш дом, она покрепляет больше турботы. Здрасте. Вы тут часто сидите? Первый раз. Да, не может быть. Серьезно говорю. Что бы вы хотели обсудить в чат рулетки Слушайте, любую тему, абсолютно любую, на ваш не, выбор. Не, ну почему вы не хотите выбрать? Слушайте, ну мы можем выбрать литературу химию, математику. Математику давайте. Давайте. Что классного в математике? Ну есть анекдот хороший на эту тему. Угу. Ну, я не знаю, я не умею рассказывать анекдот. Ну попробуйте. Попробуем. Ну, собрались на встрече выпускников. Учительница, классный руководитель, учительница математики. И дети через 10 лет она говорит, а ну признайте честно, кому приходилось математика. Все молчат, сидят такие в недоумении. И тут Вовочка, мне, не мне. В смысле, Вовочка, ты двоечник? Так, пригодилось же, я вам говорю. А как, расскажи. А вот я пришел в туалет. Вот, и у меня ключи падают в унитаз туда внутрь. И что, и что, и что, и что. А там проволока была, и что, и что, и что. А я взял в форме интеграл, скрутил и вы, вытянул ключ. Вот так пригодилась математика. Ну, на самом деле, реально, вот если посмотреть, что ну, математика там, до шестого класса, после шестого класса, она абсолютно не нужна в обычной жизни. После шестого? После шестого. Вот как закончили там дроби и все остальное, то как будто бы она не нужна на самом деле, реально. А вы не думали, что это просто ну, задачки для логики, для поддержания, чтобы человек просто развивался, умел, и не для того, чтобы знать, а для того, чтобы уметь пользоваться? вам пригодилась математика? Уметь пользоваться. То есть с вам помощью вам разных появилось? формул. Еще раз. Вы меня и не вам слышите. Пригодилось? Ну, Конечно, нет. Вы же, я же подтверждаю, я говорю, вы не. Но вы, не поняли? вы меня нет, не нет. поняли? Я понимаю, я понимаю. Для общего развития, да. Для общего. Не для общего развития. Просто вот, чтобы понимать, как все устроено, и потом использовать совершенно другие инструменты в жизни и все. Ну, какие, например? Ну, те, которые... Как заработать деньги? Таксистом, руль крутить. А как математика здесь? А он логику развивал, ребенку мозги развивали, он потом хорошо руль крутит. Не, не видеть. Не видеть вообще. Почему? А как утверждается? Ну, я понимаю, если человек учится, например, финансовой грамотности. Это да, согласен. А математика. Он же не считает проценты. Ну, например, умение пользоваться картами в географии помогло таксисту уметь пользоваться картами на, на рабочем месте. Например. Как? В смысле, как? Ну как? Вот в данный момент таксист едет по навигатору. У него есть да. маршрут. Ему и стоило... запоминает, как навигатор работает, и потом, когда не надо навигатор, он уже его не использует. Ну, если честно, я когда Ну, а это способность мозга запоминать то, что в школе учил, он запоминал и развивал свой мозг. Как вариант, а нет. Разве так не работает? Никак. Нет. То же самое можно частично. Почему найти? вы решили, что это не работает? А ну докажите. Ну, смотрите, вот мы учим стихи, например, разных авторов, без разницы, кого, ваших, наших. Да. Вы запоминаете слова, как они стоят, и воспроизводите их после того, как они ну, нам не нужны больше. Вот, я сейчас мнение... поэзию пишу, для меня нужно было, наверное, я поэзию пишу. Возможно, я напомню mm. Маяковского, часть, часть Маяковского. Я помню. Но в то же самое время, когда таксист везет по адресу своему клиенту, он не запоминает конечный адрес начальный и конечный, как он есть. Он все запоминает в итоге. Но у да. меня такие таксисты. Я не он, знаю, часть, у вас не такие. Часть, откладывается. часть откладывается. Конечно, конечно. конечно. Потому да. что он учился в школе. Да. А если бы да. не учился, оно бы не откладывалось. Так, а математика здесь причем? Умение логически мыслить образами, там еще как-то. Это да. помогло потом в жизни. Нет, математика – это наука о цифрах. Здесь мы говорим только о цифрах. Умение как? применять Нет? формулы, умение пользоваться геометрией – там не работает? только цифры. Работает. Умение mm. применять формулы пригождается само умение, а не формулы. Потом в жизни пригождается умение что-то применять. А вы можете привести пример, как вам пригодилось это? Я понимаю, ну, Например, за, например запоминание формулы там приводит да. к тому, что я запоминаю с легкостью информацию здесь. Тут, а тоже все вместе комбинировалось и получалось общее знание, которые вкладывались ребенку, чтобы мозг развивался. У него развивается это, мозг. Это общее развитие получается. Общее. Правильно? Об... Да, общее, для общего развития. Да, да. Вы не спорили, что это все для общего развития. Да. А, не, извините, я ж вас не понял. Мы тупо потратили столько времени, я думал, что вы спорите. Да, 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 да. А вы, случайно, не еврей? Не, не знаю. Как я могу знать, если мне никто не сказал об этом? Ну, ваши родители не евреи? Не, не, у меня украинцы. Украинцы. Написано в документе, что украинцы. Понятно. Нет, я просто... Ну, то есть, я ж не знаю, кому верить, документу или внешним признакам? Ну, вообще, в науке. Если так, Смотрите, если я если я проведу тест ага. и там покажет что у меня есть сколько -то, я только знаю, я типа я сразу евреи это очень классные люди, умные. Я, кстати, не спорю, на самом деле Но... очень сейчас много кто ну, э, евреев, очень много. Я реально эм, задумался когда ну, пару недель назад о том, что евреи классные ребята, потому что они из вот такого точки земли сделали очень классную страну, которая решает очень большие геополитические вопросы. И они. Красавчики, на самом деле. Хотя я не очень. Решают геополитические вопросы, нет. хорошо. Да, и при этом довольно успешно, по-моему. По сравнению с вообще, где-то там, на задолбах. Да. Абсолютно. Мы... Это... Это... Это сила. Нет. Вот из такого. Вот из такого. Я, я так сделать не Сделать. Вот я, я не хочу. Не... Я не люблю какую-то не превышать, не, не умеют. Ну, а, может быть, но у вас вот сзади написано, что чужие люди... Родные... А это, люди, это слово да. означало военные Российской империи. Это не означало то, что сейчас. А, yeah. Может быть, извините, да. что... Там, может... просто, там просто были такие литературные произведения в украинской, в украинской литературе, когда автор пишет, что украинца с такого-то села берут в uh -huh. То есть... А извините, если его берут в Москву, то, соответственно, однозначно Москва 100% военная Российская империя. Но империя же была БИГ. Ну да. И не, человек. ну вы поняли, да что... А, ну, да, что Украина тоже. Но берут в Москве это как? Ну, берут военные, берут солдаты. Только так я понимаю. И так это описывается, и, кстати, россияне тут часто в рулетке спорили, доказывали украинцам, что это именно военные, а наши люди не всегда понимают это. Не читали книги, наверное. Слушайте, но ну я не могу сказать, что это военные. <сор -то> ну, по почитайте книги, я же могу ссылаться на книгу, где автор указывает, что э э человека с украинского села берут а, Хотя он никакого отношения к национальности русской нет, не Нет, я, я, я не, не к тому, что к национальности или к чему-то, я к тому, что как существовать империя, если не брать людей из села. Из города ты же не возьмешь. Ну, ты берешь из города. И Еще из раз. Села. Что значит взяли? Прокомментируйте тогда вы, как это видите. Ну смотрите, я вам объясняю. Вот есть империя. Большая такая страна. Не берем Россия, любая страна. Империя, Англия. Англию возьмем, как пример. У нее были колонии, из которых она брала солдат из сел, городов и остального всего Правильно. и поставляла в свои вооруженные силы. Ну все, и вооруженные и... силы назывались. Ну, Простонародье. Да. А что такое? Может быть, где-то в Малороссии... В то время, в то время назывались машинами. Все верно, в России, все, назывались все, все верно. Все верно, никто не, не спорит. С, С вами никто за... не спорит. Да, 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 да. Ну, это ваша точка зрения. Ну. Я, Моя точка, другая. Я не берусь не спорить. Ну, просто... Так что ну. означает фраза взяли в Вот этого человека из села. Я ничего Но не понимаю. В вашем понимании это взяли в солдаты, а в нашем понимании взяли ну, у нас не было, взяли в Москву. в России, да? которая осталась после империи То есть в называли кого тогда? Ну кто жил в Москве? Всех. А кто жил в Москве? Ты же прикалывайся. Было Московское царство или Московье, и соответственно. Нет. Подожди, Московское царство было когда? Оно до было Российской империи. 1100 до 1721 до 1721, нет. до 1721 года. Нет. Нет. Да, да, Но да. До Ивана Грозного это было. До Ивана Грозного. Нет, до Петра Первого. Нет, Иван Да. Петра давай Петра Петра... читать историю, давай открывай Петра. учебники. Петра. Давай, открывай. открывай. Докажи, Петра. что это было до Ивана Грозного. Да. То есть Иван Грозный, у тебя уже Россия была, да? Реколисты. Подожди. Почему Петр Первый? Я не хочу спорить сейчас. Вот я просто в Википедию. Хорошо. Как называлось? 1547 году государь Сия Руси и великий князь Московский Иван IV Грозный был венчан царем и принял почетный тел великий государь, Божий милостивый царь и великий князь Сия Руси, Владимирский, Московский, Псковский, Так это самозвание, что сам себя так назвал, что не понимаю. Это самотитул, это титул сам себя назвал так, сам себе присвоил титул. Ну докажи, докажи, что это, докажи, что это, докажи, что это официальный титул. Это нет, это сам, он нет, сам, это присвоил, сам присвоил себе название, что он Сия Руси. Ну, ты можешь доказать обратное? Я не хочу, мне не интересно. Нет, нет. Я с тобой, я просто с тобой, ну, дискутирую. Ты же доказываешь, нет, ты, это, ты это, же я назвал. Я, не говорю, я говорю, это само название его. Хорошо, твоя точка зрения одна, да. твоя другая. Но, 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 но. Меня так. вопрос к тебе по этому поводу. Да. Угу. Как называлась Российская империя до 1700? 2015 году. Пропиши, узнай, пожалуйста. Или 1715? скажи. 15? Да. по я сейчас... Ну, я, мне сложно гуглить, я, конечно. Я буду в чатом 5 тогда пользоваться. Я гуглить не могу. В 1715 году как называлось государство? Бо я говорю, что утверждаю, что Московия, а ты говоришь, что нет. Некоторые события, связанные с Российской империей в 715 году. Вот, Википедия. Откроем просто твою, ну, угу. мою Википедию, без разницы. Понял. 715 год в России. <связывая> То есть называлась Россия? Подожди. Кстати, могла называться Россия, да? Не знаю. Странно, конечно. Просто... Российская всегда... империя. Вот, да. смотри, Российская империя. Государство существовало с 721 О, а до этого? До февральской революции. Так, я же это и говорил, а до этого как называлось государство твое? Который не было полноценным, потому что Петр захватывал земли, а до Петра были другие земли. А ну, как называлось? Нам ну, 1715. Не, ну ты хороший такой парень. Ты видишь, сразу гуглишь. Молодец, красава. Ты первый такой. Тут в рулетке. Так я опираюсь на факт. А да, я... нет, ты молодец. Ты что, я ты видел полез, полез. дядька. Я поэтому. Полез, искать, да. Молодец. Вот это классно. И вот мне смотри, приятно, я, я, и тебе э, хорошо. В портал History, да? Открываем. Да. Тысяча, сколько ты говорил? 715? Ну, например, 715, да. вот. Как называлось? Или там 705. Ну, просто, чтобы посмотреть. И, ну, вот смотри, например, 700... Сейчас, сейчас, сейчас. сейчас, сейчас. Тут венчанство, русско-польская война, территория Сибири, присоединение. 1649 -е. Сибирь присоединили. Ничего не написано. Нигде не написано, как называлось. 76-й что-то что-то. И потом, вот, в 715-м, в 721-м. Нет, в 21-м. 21 я знаю, что это Российская империя. А как вот. до этого называлось? А как до этого называлась? Россия. Вот, кто тебе сказал? А кто тебе сказал наоборот? Ну покажи, где это написано. Да я могу мне все равно, как называлось. Ну, так ты же не можешь сказать обратное. Не, я не, ну я не могу, потому что я, я могу в чат GPT спросить, все, что я могу сейчас. Хорошо. Сейчас что она скажет, потому что как бы я россияне... Думаю, от, от, вас от, вас от, всегда, у нас всегда, у нас всегда э, наши там, исторические блогеры с вашими людьми спорят на эту тему. Слушай, ну и не буду спорить. Не, ну, я... нет, чат сейчас прикольно скажет. Да да да, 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 Привет, Юлия, отвечай, пожалуйста, на русском языке. Отвечай на русском. Как называлась Российская империя до 1721 года? Вот, например, в 1715 Как называлось государство? До 1721 года государство официально называлось Русским царством. После этого при Петре I оно стало Российской империей. А почему Петр, почему Петр выбрал название Российская империя, а не Русская Империя? Как ты думаешь, Юлия? Петр I выбрал название Российская империя, а не Русская Империя, чтобы подчеркнуть связь с античной и европейской традицией. Слово «Россия» происходило от латинского «Russia» и греческого «Россия», что звучало более величественно и соответствовало амбициям Петра создать могущественное европейское государство. Он стремился дистанцироваться от старого порядка и подчеркнуть модернизацию. Так что российское звучало более престижно и ново. <сélок> <сélок> Я добавлю, что Петр Первый прорубил окно в Европу, а а Владимир Владимирович зарубил это окно дровами, досками и чем угодно, лишь бы всегда забыть, что такое Европа. Так я не спорю, не спорю. А, Просто все... империя, ты же понимаешь, что означает, что империя подчин... ну, не подчиняет, она делает подконтрольными себе территории разных народностей и разных эм, государств. Например, в империи российской были там Финляндия, Польша, Украина, Беларусь. Казахстан, Узбекистан и вот Азербайджан и Ривань, вот эти все, это империя, она включает в себя очень много народностей, которые управляются из одного центра. И здесь вообще не спорю, но то, что сейчас происходит, это bad, это really bad, вот, ну, очень плохо. Понял. Считаете yeah. ли вы, что э -э Финляндия получила свой день независимости в 1917 году благодаря Ленину. Есть такой нарратив в российской пропаганде сейчас. Слушайте, ну я не могу сказать, что получила благодаря Ленину или нет. Просто в, в какой-то момент империя развалилась. Она стала отдельно Россией, отдельно Украиной, отдельно Польшей, отдельно Белоруссией, отдельно разными государствами. И тот... я не скажу, что благодаря Ленину, до Ленина было очень много событий, предшествующих э... Октябрьской да. революции. Поэтому в целом сказать, что благодаря Ленину нет. Но... Где, по, куда? А вы еще говорите? Нет, нет, нет. Но э, У -у -у. в то же самое время все, вот, кто входил, получили в тот момент независимость от империи. Не говорю от России, а именно от империи, которая была в тот момент под Николаем II. И куда, куда, подевался мальчик, которого Путин целовал упок? Какой мальчик? А, все. Не, извините, да, просто был вопрос. Может, у вас какие-то есть вопросы? Потому а. что у меня все. У меня, в принципе, нет вопросов. Ну, я просто хочу знать, как у вас дела. Вы вообще... Вы записываете? Не? Ни в коем случае. Нет? Не-не-не-не. Я не занимаюсь такими делами. Я просто общаюсь с людьми а, у меня еще вопрос. Вы да. специально надели тельняшку или это нечаянно? Нет, это э, атрибут. Э, я вам скажу, я в срочную службу в войсках, которые подразумевают ношение тельняшки, и я не могу ее снять. Служили или служить? Служили. Служил. Я Вы служили. Да. А что вас не берут на фронт или вас не заставляют? А зачем у нас добровольцев хватает? Ну, а. у нас типа нет мобилизации. То есть, нас... давайте так, если если вас опять, если будет мобилизация, то не дай бог, то вас заберут. Ну, если и... государство скажет да, то типа, «по». а если, ну вот сентябрь 2022 -го года, когда объявили частичную, всем позвонили, то, ну, типа, этот, люди пришли, я пришел, пообщались. и. На комиссию, да? Нет, даже не на комиссию. Нет. Просто. просто там, где повестку вручают. Даже не повестку вручали, просто, да. просто пришли, пообщались. Просто. просто вас вызвали, вы пришли, вас уведомили, там какую-то информацию дали и все, да? Да, да, да. да. Но не было такого, что езжайте там или еще что-то. Понятно. Нет. И сейчас такого нет, в принципе. Но было нет. такое желательно, что вы поехали, какие-то на, на, на намеки? Нет, нет, нет. нет, нет. То есть был ограни ну в принципе сейчас же в целом если не операции не на фиги, политические взгляды ни на что либо другое мы говорим о том что ограниченный контингент там сейчас и был сначала там сейчас right. и набрали вот ограниченное количество людей которое с каждым ну, там, днем пополняется и в принципе ну, вот сейчас, если сказать, там в целом по стране, нет такого, что там кого-то забирают или еще что-то. А, а у вас э, вы где живете? В каком городе? Нальчик. Вы знаете добровольцев или лично видели добровольцев, которые идут? Да, ну, очень ну... много ребят уезжают, реально, очень много, ребят У вас нет сомнений все по нет. слову доброволец, может, это наемник все. Ну, там много платят, говорят. Ну, он же по своей воле туда идет, правильно? Это же добровольное соглашение с, с... Ну, да. Не, ну хорошее обеспечение очень сильно. Нет, но он же по своей воле. Ну да. Не считайте вы, что нападать плохо. Это очень провокационный вопрос. Не отвечайте тогда. Одно скажу. Как сказал ВВ, Ленинград скульца научила, если драка неизбежна, нужно быть первым. Ни в коем случае не готов сказать, что нужно было быть первым, бить первым. Но Угу. Вопрос, цитата такая. Вопрос тогда. Ситуация идет, девочка 9 вечера идет от парня, еще время, которое может она идти, но не сильно долгой юбки, где-то немножко выше колена, на нее нападает маньяк и насильник. Вопрос, э, кто виноват в этой ситуации больше? Маньяк. Нет, все. У вас есть вопросы? Никаких абсолютно. Всего доброго. Всего доброго. А чё, а... а чё вы так? Не, ну что, здравое зерно какое-то есть у него? Просто вот это, что они их навязанно накрутили там э, белое, черное, черное, белое, там, чтобы нападать первым, там еще что-то ну, странно. Ну, надо было развить тему, наверное. Мне скучно долго говорить, хочется каких-то еще диалогов. Развить тему надо было в плане, э, ну, если, если напасть первым это нормально, то зачем нападать на слабого и какую угрозу? От Украина. Сейчас бы вышла дискуссия на тему э, Как Украина должна была напасть Россию. А я знаю, Юрика, а я покажу вам, в каком направлении, да? Там четыре направления на карте или там что? Ну, странно, конечно. Мы сами детям Субтитры сделал DimaTorzok